Ну, теперь подробно рассмотрим мои подарочки за приглашение. Вот такой wellness контейнер для сыпучих продуктов. Очень удобно. Можно хранить коктейли, можно хранить супы или просто крупы или заварку. Ну и, конечно же, фен, который я получила. Вот такой. Ручка складная. Удобно в путешествиях. Направление воздуха регулируется. Есть 3 режима. Можно переключать. Пожалуйста. Все удобно, красиво и технологично. Приглашайте людей и получайте подарки.